Сегодня я хочу поговорить о том, почему в Украине людям так плохо живется. Ну, вы, наверное, согласитесь со мной, что большинство людей, если, конечно, не, не брать во внимание таких, как я, живется плохо. Мне живется хорошо не потому, что я очень богатый человек, а просто потому, что мне живется хорошо. Вы знаете, вот, вот приятно, нравится мне жить, и причем нравится жить в Украине. Но большинство наших граждан живется плохо. Они постоянно жалуются на жизнь. Они постоянно говорят, что вони з голоду пухнуть. Пухнуть вони з голоду. Такі ряхи, але пухнуть з голоду. Да? Главні праздники у них День Голодомору, очередна годовщина якого-небудь розстріляного відродження, годовщина проіграної оранжевої революції, годовщина пораження в битве при Берестечка, годовщина поражения в битве за Киев с ордами и Муравьева в 1918 году, годовщина провала второго зимнего похода. Ну, представляете, вот люди живут, да, и книжки, кстати, даже вот книжки они пишут исключительно про то, как у них не удалось. Вот не удалось, все провалилось, москали пришли, татары пришли, вот, вот плохо. Вот такое впечатление, что украинцы самая несчастная нация на свете. И я пришел к выводу вообще, что на самом деле это не так. Украинцы просто одна из самых хитрых наций на свете. Вот так как я сам тоже украинец, то поверьте, что я имел возможность наблюдать своих земляков и разгадывать их психологию. И я понял, что они, во-первых, прибедняются, жутко прибедняются всегда. Это такой их способ самосохранения. Они хотят постоянно выглядеть хуже, беднее и больнее и слабее, чем есть на самом деле. А с другой стороны, украинцы нация молодая, и нация, которая произошла, не будем этого скрывать, из села. То есть большинство из нас это потомки крестьян, в лучшем случае, в третьем поколении, а в большинстве своем во втором. То есть еще папы и мамы там только из села приехали и как-то наладили жизнь в Киеве, Днепропетровске, Львове и прочих городах. А основа любой сельской культуры это похороны. Похороны. Это самый большой праздник вообще на селе. Похороны. Это прийти, вот покойник умер, они приходят там, значит, набухались, закусили. А покойники ничего, конечно, плохого не говорят. И поэтому вот в украинской культуре все связано с похоронами. Вот у нас не про живого Шевченко рассказывают, это про покойника Шевченко. Вот словно на похоронах о нем постоянно рассказывают. Не про живых каких-то веселых политиков, какими они были там про Петлюру, там про Бандеру, а рассказывают исключительно про покойника Петлюру и покойника Бандеру. То есть вот ничего плохого, только хорошее и очень грустно. Словно у них вообще тоже жизни не было. И еще одна причина, почему. И вот молодая культура, которая произошла. Похорон, да, вот от, от язычников таких примитивных сельских язычников. И как следствие этой культуры, э, украинцы постоянно понижают себе настроение. И понижают они себе настроение не только праздниками, вот этими страшными вообще такими вот похоронными праздниками, но еще и упорными попытками называть улицы какими-то угнетающими психику названия. Я приведу пример. У меня как-то была возможность купить квартиру в Киеве на улице Чернового. Я подумал: ну зачем мне квартира на улице человека, который погиб в автокатастрофе? Я буду приходить к своему к своему дому. И я буду постоянно вспоминать, что я живу на улице человека, который погиб в автокатастрофе. Ну зачем мне вот энергетика такой улицы? Я не купил квартиру на улице Черновола. Специально. А второе мне еще и не понравилось само имя человека, Черновол. Ну почему не Беловол? Да? Вот почему какая-то мрачная фамилия у него была? Я считаю, что нельзя называть улицу, вообще ни один нормальный человек не будет называть улицу именем Черновола. И не будет, а если назвал какой-то дурак? что никто, нормальный человек не должен жить на улице Черного. Второй пример. Ну какая радость жить на улице Ганганзе? Ты приходишь домой и постоянно вспоминаешь о том, что кому-то где-то там отрезали голову. Это не, это не говорит о том, что я плохо там отношусь к Ганганзе. Я его лично, кстати, даже знал. Но не в этом дело. Называть улицу именами трагически погибших там, в ДТП или в каких-то неприятных ситуациях людей просто противопоказано. Это постоянно превращает весь мир вокруг нас в кладбище. А жить на кладбище нельзя. Одним словом я вам желаю жить хорошо, долго, и счастливо и подальше от кладбища.